уголочке в этом. Нет, это я съем. Жалко, тут нигде не показывается статус костра. Где-нибудь был в уголочке. А, нет. Это на уведомления в чате не влияет. А это в зубах понесем опять. Но зато у нас костер не потухнет такими темпами. У меня, кстати, с голодом более-менее нормально. До этого я голодал. Блин, ну что, только одну полку? Одну полку всего лишь хватило. Так. Вроде бы как одну вторую сделали, еще половину также надо. О, сова проснулась. Странно. Перепрыгнул. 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 Прыгаю тут. Так, 30%. Надо держать более-менее как 50. Так, я знаю, что он сейчас выпрыгнет. Поэтому я вот так вот и буду. У меня хоть и полное хп, но уже нервы не полные. Не выпрыгнет. Но почему все лагает? О, нормально. Пошли на поиск железа. Нет, дров, в принципе, сколько там? 35%. Ну, нормально, думаю. Как там кролик не сдыхается-то? Кролик, тебе нормально тут? Он в виде ступеньки сложен. Он служит ступенькой в озере. Так, тут ничего не было. Да. Подкрепливаемся ягодками. Железка, дайте железка. Железку надо. О, вот тут что. Опять про оленя. О, алмазик. Жалко, хороший мешок я не возьму. Потому что он уже
Есть, и я уже вижу то, что я возьму. Конечно же, канистру я израсходую сейчас, потому что она мне просто капец как нужна. А я тут уже выходил. Все отсюда выкрал. Револьверный патрон надо пополнять. Так, туда я не пойду. Может, ачивочку дадут? Нифига. Не, только по попе дали. О, спасибо, зарядили мне фонарик. Теперь спокойненько дойду до дома. Даже вот так пешочком можно. О как. Давайте растите быстрее. Так, еще 4 полки. Почему лагает опять все? Серваки не перезагружают. Хотя перезагружают. Когда я думал, то что робот еще не отключали. То я думал, сервак перезагружают. Подвинься. Боком. О, кстати, а боком нормально. Ой, иди грядки, пахай. Все. Да, двигайся. Ленивая ты. И пошел. Где железо? Опять кусочки. Ну. Пусть бы без грозы. Понятно. Так, открываем карту. К другому озеру идем. Тут. Рыбы тоже нету. Открываем карту, еще к одному озеру идем. Я там увидел уже железку. Да блин. Ну и все. В принципе, нормально. Так.
И эту железку я забираю. Офигеть, у меня тут рыбы. У меня тут своя ферма. Ночь приближается. А мне пофиг. Сундук там, но мне лень туда идти. Видос уже практически час длится. Это у меня в OBS Studio. А у вас там 15 минут на несколько частей. А мне еще весело это будет монтировать. Я понял, если лаги, значит кто-то близится. А, блин, пофиксили текстурки. Ну ладно, грех не срубить. Я понял. Засканил мамонта. Ты чё мне дерево тут срубил своими рогами? Ландшафт портишь. Ну какой наглый. Вообще просто. Офигевший. Все, дальше опять идем рубить дрова. Сперва надо костер до 100 уровня, до 10 уровня довести до максималки. Ну так-то будем перетаскивать. Блин, опять лагает все. Что лагает? Почему лагает? Вставляйся. О, сколько еды у меня. Вкусненько. Так, а железо у меня одно. Блин, надо было в следующий раз, когда к съемкам готовлюсь, зажать эту клавишу Shift нафиг прищепкой вон. А то пальцы уже устают. Где железо? В принципе, до этого я играл. Я, в принципе, профессионал.